Вітаю на каналі Тіві. Це окрема думка. В цю студію в прямий ефір ми запрошуємо лише людей, думки яких нам надзвичайно цікаві. Цього тижня, напередодні Дня Незалежності, ми вирішили поговорити з політиками, політичними консультантами, експертами, якою буде наша незалежна Україна. Наш гість сьогодні відомий в Україні. Політичний консультант пані та панове Володимир Грановський. Володимир Миколаевич, доброго вечора. Добрий день. добрий, добрий день. Точніше, радше було б правильно сказати, тому що наша програма виходила раніше в вечірньому ефірі. Тепер ми виходимо в день, щоб якомога більше людей нас подивилося і в них було про що поговорити ввечері. А я так розумію, що ми будемо дивувати сьогодні дуже багатьма вашими думками, якими ви ділитесь в інтернеті, в своїх радіоп'єсах, в своїх статтях. Ви консультували дуже багатьох відомих українських політиків, і, ну, радь, ну, точно так, як і всі ваші колеги. І інколи у нас журналістів складається думка, що наші політичні консультанти розумніші за деяких політиків. Тому що, але, на жаль, вони не можуть приймати рішень в Україні і змінювати хід історії, чи я помі... помиляюсь, можливо. Дело не в тому, що вони вміє. Дело в тому, що це така функція, бути умні, грубо говоря, це... буває різні, как. Як... Грубо говоря, вопрос заключается в том, что мы свою профессию выбираем сами. Да. Любой человек может быть и политиком, и консультантом. Любой человек может быть кем угодно, если он этого хочет. Лично я не хочу быть политиком. Чем? Просто не хочу. Ну, по целому ряду причин. Во-первых, тот тип политической культуры, которая присутствует в стране, меня не устраивает. Потом моя работа предполагает определенную степень свободы и я, в частности свободы моего времени, поскольку если я не буду его иметь, я буду просто работать день и ночь, подписывать бумаги, ходить на совещания. доброе но у нас выходит, что у нас праздники школы политической мастерности не бывает в институте, в такой политической мастерности за на независимости ничего не было створено. Школа политического мастерства должна даваться в университетах. Так. И мастерство это дается. Ну, еще даётся... партийная школа в нас была, вот мы маємо таких политиков. Ну, я про то время так не очень хорошо уже помню. Что касается сегодняшнего дня, то главное это, что нужно изучать, это историю, философию, социологию, uh -huh. психологию, экономику, uh -huh. право. Грубо говоря, политик это, в пределе, это одаренный, широко, ну, очень хорошо образованный человек. Uh -huh. Учитывая, что у многих политиков есть пробелы, ну, страшные пробелы, подготовки образования, то часто действительно консультанты, кроме консультаций, фактически компенсируют, в том числе, Функции и пробелы в образовании. Так. Да, это бывает, это бывает часть нашей работы. Угу. Но это не значит, что мы можем занять это место, угу. потому что это совсем другая позиция. Политик в некотором смысле все-таки фигура изначально публичная и с функциями управления, ну, а наш тип управления как бы рефлексивный через идеи. Как бы, и наша задача впливати на відділення чека, а політик должен впливати на, на маси. І в тому ну, смиссию как бы проводник. Угу. Ну, які підсумки ми можемо підбити напередодні чергового Дня Незалежності України? Ми втягнуті в торгівельну війну з Росією. І здебільшого дуже часто говорять, що не лише політики є авторами таких таких війн, торгівельних політичних не має значення. Здебільшого можливо, це розробка політичних консультантів, називається дуже багато прізвищ. Тут називають і медвечука, який змушений виправдовуватися тепер в пресі, казати, що я не маю жодних відносин до сценарію. Називають ще решту імен чи є торгівельна війна, чи все, що відбувається медвечук, сказав, що нам треба звикати до нового формату з Росією. Що як думаєте? На ну, я думаю, что дело не в том, был ли этот документ реальным или не был он реальным. Вопрос заключается в том, что ситуация отношения с Россией или с странами таможенного Союза, носит объективный характер. На сегодняшний день в мире, в мире интеграция является глобальным процессом. Ни одна страна в мире, даже такие страны, как Британия и Германия, уже не способна конкурировать, во-первых, с глобальными корпорациями во-вторых, с организацией стран. Поэтому фактически все страны в той или иной мере создают экономические или таможенные союзы. А, и, на территории, кстати, Евразии большой. Если мы любим азиатские страны, таких стран всего три: Белоруссия, то есть не Белоруссия, Молдавия, mm -hmm. Украина и Грузия. Но Грузия понятно, она географически оказалась ну, там, что ей непонятно куда интегрироваться. А вот например, в Европе, в Европе географически это только Молдавия и Украина. И террасполь мы не считаем. То есть всего две страны в Европе не могут определиться, в каком экономическом союзе им быть. И за это мы несем все эти издержки, поскольку нас бьют с двух сторон и будут бить. И как думаете, результатом этой войны, так называемой войны, уже на прессе так ее назвали, какие могут быть сбитки, какие могут быть последствия, политические в том числе? Ну, это зависит. Это зависит Во-первых, то, что. Позиция России, она как бы озвучена, и здесь не нужно строить никакие конспирологические концепции. Она озвучена буквально. Если Украина создает зону свободной торговли и соглашение об ассоциации с Евросоюзом, значит, для многих товаров, особенно для промышленности, рынок стран тому, будет закрыт. Закрыт. Это в том числе связано с техническими вопросами, а именно с вопросами технического регулирования и стандартами. Подписывая соглашение об ассоциации, Украина полностью принимает все технические регламенты и сертификаты Евросоюза. И даже уже не имеет даже права обсуждать, это то или не то. Она должна принимать их по факту. Соответственно, это может создавать сложности, потому что таможенный союз сейчас создает, создает свои технические mm -hmm. регламенты. И просто окажется, что часть заводов не сможет поставлять свою продукцию в таможенный союз. А судьба этих заводов, конечно, никого не интересует. Судьба этих рабочих никого не интересует. Ну мало бы цикавы те люди, которые принимают решения в этой стране. Ну вот я, например, вчера отвечал на вопросы телекритики, и меня спросила журналистка, а каких экспертов вам не хватает на телевидении? Угу. Я говорю, да экспертов не надо. Экспертов, их 10 человек, их уже прогнали по 100 раз по одним и тем же каналам. Уже эксперты угу. уже как политики, мягко говоря. Их уже, в принципе, тоже... Или надо их разбавлять, или на пенсию отправлять. Спросить нужно у директора завода, uh -huh. что будет с его заводом, когда ему закроют рынок в таможенный союз. Uh -huh. Что он будет делать с людьми, из продукции, которая некуда будет uh -huh. деть? Вот у него спросить. А эксперты мне говорят, а Украина будет сельскохозяйственной страной. Но ведь это речь идет о промышленных городах-миллионниках. Эти люди не работают на полях. Угу. Мало того, сельское хозяйство сегодня не, ну, это не предполагает такой занятости людей. Оно очень технологично. Угу. То есть оно занятость не обеспечивает. И как эти люди будут, нищие люди, оказавшись без работы будут отстаивать европейские ценности? Как может вообще нищий человек вообще хоть какие-либо ценности защищать? Ну, с боку России была достаточно жесткая позиция в связи с так звана війна. Но что... еще и не было жесткой позиции да. в действительности. То, что произошло на таможне, это фактически было техническое недоразумение, когда просто грузы подверг, подверглись дополнительному осмотру. Uh -huh. То есть это, ну, грубо, журналисты имеют право придавать некоторую ну, эмоциональность, uh -huh. и, может быть, завышать ну, как бы, проблему, но в действительности никакой войны не было. Uh -huh. И особого ограничения на доступ пока, то есть доступа на рынок не, нету. Но никогда еще с часов отримания здобуття нашей независимости не было таких, таких жестких отношений между Россией и Украиной. На самом деле в прессе даже начали называть еще так принуждение к, любви, вот такие очень сложный и вымышленный это мы так воспринимаем, это как бы... Как бы весь украинский народ почему-то живет в состоянии женской ментальности. Никто никого не, никого не принуждает. Хочешь идти своим путем, иди. Конечно же, у тебя на пути будут препятствия. А как? То есть любой путь, путь, он сложен всегда. Особенно путь которые предполагают преодоление. Доброе. А давайте мы можем говорить про то, на что рассчитывала Украина, что на предыдущем Вильнюсского саммита Украина отмолвится в участии в саммите, или від подписания каких-то угод про ассоциированное членство. На что рассчитывает Россия в такой способ? Способ демонстрации своей силы? А Россия вообще ничего не демонстрирует. Россия объявила, что она будет закрывать рынки, и пока еще их не закрывала. Но она будет их закрывать не только, потому что будет что-то закрыто. В том числе это... Ну, но и будет, я, как уже говорил, по техническим причинам. Mm -hmm. Если у предприятия товар не прошел сертификацию, и его технические характеристики не, не соответствуют новым принятым, который вступает в 2014 году, он фактически не может попасть на рынок того же Союза. Кстати, обратите то же, то же самое и с Евросоюзом. Мы подписываем зону о свободной торговле, но чтобы товар попал на прилавок, он должен соответствовать сертификату. Mm -hmm. Скажите мне, пожалуйста, кто-то занимается сертификацией украинской продукции под европейские нормы? Нет. В неконфликтной ситуации время, чтобы полностью пройти сертификацию своего товара, занимает от 9 до 12 месяцев. Это когда все нормально. Это когда товар соответствует сертификату. А если он не соответствует, это значит, нужно проводить модернизацию на предприятии, что-то менять, закупать новое оборудование. Реформы, про которые так много говорят, о Прекрасно. Я просто хочу понять, почему же мы сначала вступаем, а потом будем проводить реформы. Может быть, надо было их до этого сделать? Может быть, до этого нужно было несколько лет заниматься переходом на европейские стандарты, на европейские нормы, санитарные, технические, и подписывать соглашение об ассоциации в тот момент, когда все предприятия уже... На порах ждут, когда можно товар вести в Европу. Uh -huh. Uh -huh. Что же мы получим? Мы получим то, что наш товар не попадет на европейский рынок по техническим причинам. Сегодняшняя власть дорекает тем, что она не имеет какой-то концепции развития, не имеет концепции будущего Украины. Так это, как вы видите, в те крохи Это связано не с этой проблемой, не этой власти это проблема объективная, но исторический характер. О... Из этого тупика я считаю выхода фактически нету нету, потому что так исторически формировалась Украина, что часть ее территории, которая была территорией Австро-Венгрии, -Вен... Австро эта часть населения считает, что они являются генетическими европейцами. Другая часть территории формировалась путем индустриализации Украины. Третья сельскохозяйственная, которая здесь проживает сотни лет, они как жили, так и живут. Менялись страны, менялись правители, а украинский народ жил себе и жил, и Свою культуру развивал, и быт развивал, и все развивало, и все нормально. И у этого народа нет консенсуса. Конечно же, нет, получается. И Янукович поставлен в ситуацию, когда он не может, и не только любой президент бы и не решился бы на резкие шаги в этом отношении. Стоит сегодня совершить любой резкий шаг, ты можешь получить нестабильность в обществе. И я понимаю, что за так называемое отсутствие отсутствием политики стоит. Просто осторожность, осторожность и непонимание, как же выскочить из этой ситуации. Поэтому вот 20 лет все президенты ну, ведут вот эту вот ну, челночную дипломатию. Да, мы с вами, да, мы и с вами. Но я считаю, что это объективная ситуация, это не субъективная характеристика Януковича угу. или Ющенко или Кучма. То есть это проблема, реальная проблема. И я считаю, что она связана с тем, что мы неправильно понимаем свою роль в интеграции. Я когда-то уже писал, что если ты выбираешь между русским хозяином и немецким хозяином, то это не выбор, ибо ты все равно остаешься слугой. И какая мне разница, кто мой хозяин, немец или русский, если все равно ты остаешься слугой. Я говорю, ну в Евросоюзе же лучше. Я говорю, а представьте себе, вас спросили, а вы хотите жить в замке? В замке, вот в том, посмотрите. Не вот в этой домике, а в замке. Говорите, хочу. Закрывайте глаза. Вы открываете глаза и просыпаетесь уборщицей в этом замке. Уборщицей. Вы просили жить в замке, вы живете в замке. Вам просто не сказали, кем вы там будете. Что будете убирать там. А у себя в доме вы были хозяйкой. Да, это был не замок, но это вы были хозяйкой. Вы сами управляли своим хозяйством. Поэтому я хочу напомнить, что Украина вполне может занять лидерскую позицию в своем регионе. И главное, в чем проблема всех властей, это отказ от лидерской позиции в региональном разрезе. Украина вполне имеет исторические возможности, и уровень образования населения позволяет занять лидерскую позицию на постсоветском пространстве. Mm -hmm. Я уже говорил о том, что мы должны строить современную новую интеграционную модель по типу Евросоюза. Киев должен претендовать на статус еще одной из столиц. А точнее, он должен требовать того факта, чтобы все регулирующие, все исполнительные органы будущего экономического союза на территории Евразии находились в Киеве. Yeah. Киев имеет исторические предпосылки в ситуации кризиса объявить идеологию объединения или интеграции, перехватить эту инициативу у Путина и предложить Киев как наиболее удачное историческое место и географическое для того, чтобы эта интеграция происходила не в Москве, а в Киеве. Украинцы должны понять, что они никогда не были ни в Российской империи, ни в Советском Союзе, на вторых роялях. Они всегда были на первых ролях. Они строили Российскую империю, они осваивали Сибирь, украинцы осваивали Дальний Восток. Это территории, которые освоены украинцами не в меньшей мере, чем русскими или другими национальностями. Как же можно отказаться от такой ну, миссии, ну, в принципе, от такой сильной генетики, которая есть у украинцев? Зачем же брать всего лишь одну часть населения, которая культивирует сельскохозяйственный тип ментальности и говорит, что вот это украинец? Это неправда. Не надо присваивать украинцу всего лишь один из фрагментов его существования. Это причастность к земле. Украинцы и воины, и завоеватели, и они способны осваивать новые территории, а значит, и решать новые задачи. И вот отказ вот от этого произошел. Сельский менталитет, в хорошем смысле сельский, только, который... сельский менталитет позволяет только организовывать быт и отношения. Возможно, отношения к земле. Но не позволяет в современном мире решать сложные задачи. О современном мире нужно мыслить глобально. Весь мир должен быть зоной наших интересов. Способны ли сами это сделать? Нет, конечно. Нация, которая способна вокруг себя обнять другие нации, и является современной. Отказ украинцев от того, чтобы быть нацией-лидером, и переход перевод себя в состояние второстепенное, или даже третьестепенное, когда мы только обсуждаем, куда бы нам присоединиться, mm -hmm. и с кем нам будет лучше, в колоде это и есть ключевая проблема. Ну, до речи, и зовнешний политичный имидж, мне кажется, Украины набогато краще, чем, скажем, в России. По всем параметрам, по всем параметрам, э, мало того, русские это знают. Угу. Русские буквально знают. Все, вот я прожил в России много лет, русские уважают украинцев, любят украинцев, относятся к ним с завистью. А то, что происходит на уровне конкуренции, так таки должно происходить. Ну, в информационном просто бывает информативная вина. Правильно, так и должно быть. Это конкуренция. Так. И не надо ее бояться. Так. И не надо бояться, если при случае вовремя дайте типа, пороже какому-то русскому, если где-то перешел граница. Этого не нужно бояться. Нужно бороться за, за право быть лидером. Так. Никто тебе его не подарит. Путин не принесет тебе на тарелочке скажет: вы знаете, господа украинцы, мы так решили, теперь вы будете нашим этим вот как генералом или атаманом. Так не бывает. Это тогда не настоящий шаг. Ну, частина политики Путина это очень сильное объединение влады и религии, может быть зачистили. Это, это нам кажется со стороны э, Советского Союза. Извините, так. если за 70 лет разрушили полностью ну, разрушали вообще церковь, разрушали веру, угу. садили попов, разрушали физический церковь, в церквях делали склады это просто возврат. Ну, Сегодня возврат. патриарх Кирилл не меньше популярный за Путина в России. Но это его личная харизма. Он, как, ну, извините, он говорит на сегодняшний день как современный публичный политик. Конечно, не меньше, но это его личное. Это не просто авторитет церкви, это авторитет патриарха, который просто умеет выступать на стадионах. Не все же ПП умеют это делать. Патриарх Кирилл умеет выступать перед камерой, на стадионах, перед студентами. Он умеет выступать в аудитории. Он зажигает людей. Так. Он... так він виходить всі має всі навички, всі, всі, як ви кажете, таку харизму людини, яка мала би балтуватися і могла б балтуватися на пост президента Росії. Патріархи. Ну він же патріарх церкві, зачем так. это? Так. Ну, а ну не каждый публічний человек, это некоторые півці думають, що если они, к ним приходять на 10 мільйони, вони должны йти в політику. Так. Ну это ж, это ж разные вещи. Півець должен развлекать публику. Задача патриарха нести слово Божие. как бы он же несет содержание Библии. Все. Он больше ничего не делает. Это его служение Церкви и Богу. Зачем же его куда-то переводить в политике? Есть светские люди, пусть они и занимаются политикой. А как вы поясняете такую популярность в участниках России патриарха Кирилла? Его личный харизма, его личные способности, его, кстати, высоким уровнем образования. Сегодня ключевая проблема нашей отсталости. Это потеря гуманитарного образования. Потеря. Отстались вы экономичную. Да, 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 у нас провал по гуманитарному образованию идет серьезно. У нас были сильные, сильные инженерные кадры, кстати, угу. оно сейчас тоже разрушается. Вот я, кстати, многим напоминаю, когда мы говорим: вот мы типа европейцы, а русские азиаты, это полная туфта. Откройте. Курс, вообще откройте под ну, э, курс, э, образовательный курс любого университета советского. Mm -hmm. Мы все выросли на немецкой, французской, английской философии. Mm -hmm. Мы все выросли на европейской литературе. Вы что, мы что, изучали китайскую, мы изучали японскую. Не mm почему -hmm. мы изучали, мы цикавились. Цикавились, это mm -hmm. разные вещи. Mm -hmm. Наша полностью, вот как бы сказать, скелет мыслительный mm -hmm. он европейский, у нас другого нет. Mm -hmm. И быть не может. То есть просто другого нет. Mm -hmm. Поэтому это какие-то пустые разговоры о том, что кто-то больше европеец, кто-то меньше европеец. Мы, Укра... Россия, еще Российская империя, всегда была частью Европы. Украина всегда была частью Европы. Mm -hmm. Вот это современное предпоставление, оно больше, это мы от, как бы отхаркиваем холодную войну. Mm -hmm. То есть мы перепутали просто ту холодную войну, которая была в Совет... Советский Союз, Запад mm -hmm. и сейчас. Ее сейчас не должно быть. Скажите, визит, чтобы закрыть эту тему, визит э, патриарха, визит <клев> Кириллов в Киев, после этого начали говорить, что, возможно, резиденция, тут Кирилла так уже заявится, насколько это реально? Да, э, или... это разные вещи. Резиденция в Украине ⁇ это вполне нормальная вещь. Я бы лично считал, что было бы верно, но это я не имею права залазить в церковные вещи. Ну, в принципе, с одной стороны имею право, с другой стороны несу ответственность за свои слова. В пределе я бы считал, что... Что, в принципе, наверное, невозможно. Более реалистично сделать Киев столицей Евразийского экономического союза. Но если бы каким-то, ну, сложным, вот то непонятным путем так. было осознано тот факт, что Киев мог бы стать и основной метрополией, и что Ки... и Киев фактически стал источником православия на наших территориях, не только, кстати, для славян. И мы бы и патриарх был бы в Киеве. А резиденция могла быть у него и в Москве, пожалуйста. Так. Но основная, то есть патриаршая резиденция должна была быть в Киеве. И церковь бы называлась Киевская Православная Церковь и всея Руси. Киев, вот момент охрещения, как бы, по месту нахождения основной ну, метрополии. Я считал, что это бы объединило бы церковь, во-первых, на Украине. И что самое важное, что снова бы Киев выступал объединителем, как он это сделал полторы тысячи лет назад. Сейчас нужна объединительная идея, сегодня самое важное для нас, для всех нас. Потому что ужас состоит в том, что украинцы решили спасаться поодиночке. Они говорят, ну пусть вот они, кто, кстати, они, огромное количество украинцев живет в России, так они пусть остаются там, да, а мы вот, которые здесь, мы быстро-быстро успеем сядь на, сесть на поезд, потому что нам дарили льготный билет, типа в Европу, и мы вот выскочим, они пусть останутся. Это разве по-нашему? Это разве по-православному? Это вообще разве по-мужски так разве поступают? Разве бросают друга в беде или брата в беде? Если мы исходим из того факта, что нашим русским братьям, нашим украинским родственникам и братьям, белорусам, там плохо, мы должны развернуться, сначала помочь им, вместе выскочить из этой, извините меня, ямы и строить заново все. Но мы должны вместе быть. Поодиночке спасаться нельзя. Поодиночке нас всех перебьют просто. Так. Ну, руки в запять, как вы бачите хит с участной украинской истории? <связь> ну, э, дело в том, что будем откровенны, если решение не будет найдено, то есть все шансы, в принципе, что ну, части ну, ну, Украины, возможно, быть и не суждено в таком территориальном плане быть. Так. Если не будет найдено этого консенсуса, то тогда такая целостность разрушительна. Ну, тот сценарий, который вы на деле сегодня замолвывали, он э, достаточно оптимистичный, и мне кажется, э, за основанием за, за условия, что будет политическая воля, его можно реализовать тут в Украине. Ну, надо хотя бы не бояться говорить, ну, как э, как вот был такой известный. Будем говорить немыслительно, врач в процесс. Он говорил так. Сначала должно быть воображение, так. потом воля. Так. И только потом рацию. Так. То есть мышление идет третьим. Сначала ты должен увидеть будущее глазами, ярко, отчетливо увидеть свое будущее. Потом ты должен быть способным идти туда. А вот только потом думать, как же тебе идти туда, как обойти, то тебе нужно уже знание только на третьем этапе. Если ты имеешь знание, но у тебя нет воображения и воли... Ти просто ну нудний очкарик такий, знаєте. нудний очкарик, знання якого можна викинути ані нікому ніч. Ви сьогодні надзвичайно цікавими думками з нами поділилися. Я сподіваюся, що ті люди, які дивились на сьогодні, це саме той контингент, який приймає всі рішення в цій країні. Ну. Зрештою, я на це сподіваюся. Дякую за да, розмову. Отже, це була окрема думка в прямий ефір. В цю студію ми запрошуємо політичних консультантів експертів напередодні дня незалежності, аби зрозуміти, якою буде наша незалежна Україна. Зустрінемось в цій студії о цій же порі завтра. На все добре.